Духи, приветствую! Хочу сегодня с вами побеседовать на такую достаточно глубокую, трудную, объемную тему, как нелинейность времени. Вот эта вот тема, она, наверное, схожа по своей глубине и по своей трудности понимания для разума вот этого человеческого, схожа с темой многомерности. В каком-то смысле это составляющая одного большого объема, одного процесса. И вот эти вещи, они сочетаются, они дополняют друг друга. Почему хочется сегодня поговорить? Ну, потому что вот потянуло, а когда тянет, значит, в пространство, видимо, требуется дать, некий вот этот информационный поток, как обычно. Да, темы просто так, они не приходят. Внутри понимания, хоть чуть-чуть, какого-то касания темы нелинейности времени для многих из нас, для большинства из нас, лежат ответы и ключи на давно мучащие вопросы. И, возможно, вот это вот, если вы до этого не касались и не понимали каких-то вещей, да, вот касательно вот этого вот аспекта бытия, магии времени, нелинейности времени, возможно, вот это прольет некий свет в каком-то частном случае для кого-то и даст некие ключи. Будем надеяться, что это так, насколько это возможно. Я попытаюсь с вами порассуждать на эту тему. Хотя, может быть, кто-то уже и сам догадался, понял некие вот эти моменты. Они не сложные, с одной стороны. С другой стороны, они не сложны для того, для кого, допустим, тема многомерности не является трудоемкой. Она является естественной. Для тех, я думаю, что и вопрос нелинейности времени также будет достаточно прост к пониманию. А для обычного такого человеческого сознания, конечно, это одна из таких неких форм шизофрении, как мы с вами любим говорить. Допустим, друзья, для примера. Вот у нас есть какой-нибудь так называемый верхний мир. И в нем проходит, скажем, 1 минута. Условно, 1 минута. Опускаясь ниже, уходя с этой плоскости в мир срединный, в один из каких-нибудь срединных миров, подобный этому. Для примера возьмем, что эквивалент вот этой минуте в том верхнем мире здесь будет равен месяцу. 1 месяц, 1 минута и 1 месяц. В течение этого времени происходит в обоих мирах как бы единовременно. Там проходит минута, здесь проходит условно месяц. И все это единовременно. Дальше, опускаясь ниже, в миры более низкого порядка, соответственно, будет история, скажем, такая, что 1 месяц здесь равен в том более низком мире 100 годам. Опускаясь еще ниже, еще более какой-то низкий мир, вот это вот 100 лет в этом аду, одном из адов, будет еще ниже, равен, допустим, 1000 лет в более низком слое. То есть наверху прошла 1 минута, в средиземных мирах прошел месяц, в более низком мире прошло 100 лет, это все единовременно, в еще более низком прошло 1000 лет, еще ниже, допустим, 10 тысяч лет за этот же промежуток, еще ниже 100 тысяч лет, и так далее, да, там, до бесконечности. Некая такая градация. То есть выстраивается для разума некая какая-то хотя бы схематика простая, такая шкала, да, то есть вот мы имеем от 1 минуты до сотен тысяч лет, в зависимости от вот этих вот глубин, так называемых, от этих слоев. Какие мы с вами можем сделать наблюдения и какие ключи мы можем получить посредством осознания
вот этой самой нелинейности времени на примере вот этих самых хождений между вот этими мирами и вообще кармическими хитросплетениями. Вот, допустим, вы пришли в какое-нибудь из воплощений в Срединный мир, опустились сверху, скажем, и посредством проживания этого воплощения, то есть у вас есть какие-то кармические партнеры, ваши друзья, там, родные, но вдруг что-то пошло не совсем так, как нам бы хотелось, да? И вы, оказавшись в каком-то мороке, тумане, хитросплетении каких-то вот этих движений, потоков энергии и жизни этой, ну, скажем так, накосячили. Накосячили и, как пример, сменили мерность очень быстро. И посредством того, что вы совершили некие вот эти действия низковибрационного порядка, назовем их так, ваш кристалл опускается в слой, один из каких-то более низких миров или адов, для отработки вот этой самой кармы. Кармы ада, да? И, скажем, для примера, вы попадаете в слой, где 1 месяц вот в Средиземном мире будет равняться 1000 годам вот в том мире, куда вы попадаете. То есть вам нужно пройти цепь кармических воплощений в мирах вот того порядка, постепенно поднимаясь. И это может занять, ну, скажем, там, допустим, около 100 воплощений, вот для примера. В какой-то момент, проживая сотни этих жизней, страдая, совершая также различные кармические вот эти вот движения, завязывая, развязывая узлы, вы таки добираетесь опять до Срединного мира, как поплывочек, раз и всплываете. И осознаете, то есть не осознаете, как правило, не осознаете, но ваш дух знает, что в Срединном мире, пока вы были там внизу, прошло-то всего ничего. Может быть, несколько месяцев, а может быть, просто несколько лет. И, возможно, ваши родственники из того воплощения, откуда вы начинали падение, ваши друзья кармические какие-то, да, духи, они все еще продолжают свои жизни в контексте вот того времени, из которого вы ушли. Прошло-то всего ничего. А вы уже за этот период, ваш осколок вот этой души, ваш кристалл, прошел целую там сотни вот этих вот кармических воплощений, перерождений и получил огромный опыт. И вы приходите снова в Средиземный мир, уже рождаетесь, конечно, в другом роду, возможно, в каком-то другом совершенно там месте, континенте, но тем не менее. Интерес заключается в том, что вы будете способны встретить в течение вот этой жизни, в которую вы пришли, тех своих, допустим, друзей, родственников, кармических партнеров, от которых вы в какой-то момент так быстро и некрасиво по-английски ушли, да, получать опыт в нижние миры. То есть вы уже будете в другом теле, и вам придется опять вспоминать, да, что вы знакомы условно. То есть, понимаете, здесь вот в этот момент человеческий разум, ум, да, ум за разум заходит. То есть начинается вот это блуждание. Вроде бы мы даже способны как-то схематично это объяснить, в то же время все на самом деле еще гораздо более глубоко. Это такая просто некая калька, упрощенная модель. Но она уже дает понимание неких вот этих тонкостей и моментов и содержит ключи. А вот теперь давайте с вами еще более разрастемся и включим сюда элемент многомерности. То есть, допустим, у вас есть у вашего духа кристаллов вот
в разных мирах вот этих воплощений единовременных, таких верных, 60 в количестве, скажем. 60 различных воплощений единовременно. И каждый из этих воплощений, каждый из этих кристаллов подвержен единовременно вот этой самой механике нелинейности времени, магии времени. То есть происходят вот эти скачки, движения, эквивалентные вот этим вот отрезкам, разрывам. Каждый из этих кристаллов получает огромный опыт в различных мирах. То есть понимаете, да, насколько это вообще такой объемный и красивый процесс. Ну, здесь скажете вообще, ветер, ты опять там поехал в свои вот эти вот многомерные истории. Я понимаю, что эти вещи, они для большинства людей к восприятию достаточно трудоемкие, но среди аудитории нашей общей, да, существует достаточно большое количество душ, которым и тема многомерности, и тема нелинейности времени, магии времени, она резонирует. И я надеюсь, что те вопросы, на которые, возможно, давно хотелось бы получить ответы, это не значит, что я дал какие-то ответы сейчас на эти вопросы, а я просто попытался в очередной раз пропустить через себя вот этот поток, который дает Вселенная. И каждый, я надеюсь, кто нуждался в моменте к тому, чтобы, может быть, получить какой-то вот этот вот направление или вектор, к тому, чтобы раскрыть свои вот эти вот потребности, получить свои ключи. Вот было бы хорошо, если бы получилось что-то донести и сделать это возможным. Собственно, ради этого и работаем, ради этого и вещаем. Ну вот такая вот очередная история. Благодарю вас за внимание, духи. Хорошего времени суток. Уже стемнело.